З травня свята Православна Церква наша згадує пам'ять святого великомученика Георгія Побіданосця, який має від Бога особливу благодать допомагати людям в складних життєвих обставинах. Є в Миколаївській області церква на честь святого великомученика Георгія Побідоносця в Ольшанському, яка в день Георгія Побідоносця святкує своє престольне свято. История храма в Ольшанске, 16 лет. Храм относительно не старый. Вот, основатель храма отец Геннадий, всеми знаемый батюшка в городе Николаеве. Я уже по благословению нашего владыки Петерима больше пяти лет тружусь в Ольшанском на послушании. При храме много разных строительных работ – о кормлении э, жителей поселка, детей. Э, и хочется сказать, что действительно чувствуется помощь святого великомученика Победоносца Георгия, покровителя э, нашего поселка, э, потому что не раз мы обращались то ли в каких-то строительных работах, то ли и что что-то, и всегда получали помощь. Святой великомученик и Победоносец Георгий – это великий подвижник, благочестия, православной веры всеми почитаемыми во всем мире. Даже и неверные его почитают, даже и неправославные. Святой Великомученик Георгий Победоносец родился в конце третьего века, в начале четвертого века. Он претерпел мученическую кончину за веру Христову. Он почитается в церковном календаре Наряду с такими великими святыми, как э, великомучник Федор Тирам, Федор Стратилат, великомучник Цитиль Пантелима, э, великомучник Дмитрий Салунский, э, много э, пострадал за Христа, э, показал много чудес, э, так что даже э, благодаря его чудесам э, поверило много людей, э, такие как даже царица. Александра, жена императора Диоклетиана, тоже э, поверила э, заради великих чудес великомученика Георгия в Христа и приняла тоже э, православную веру. Вот. Великомученик Победоносец Георгий наш предстатель и молитвенник за род христианский. Изображается он на иконе, как он поражает змея, вот, это чудо произошло в городе Бейруте, сегодняшняя Турция, где этот змей, который появлялся с озера, поражал, вот, что он, у него было такое даже он, дыхание его, которые люди болели разными болезнями, съедал людей, которые появлялись у него на пути. И впоследствии, когда уже дошла очередь до. Правителя этого города, когда он свою дочь отдал для того, чтобы в это, жертву этому змею, то великомученик Георгий победоносец вился э, на коне и поразил этого змея. Э, благодаря этому чуду, э, хотя эти люди, жители этого города, были неверующие язычники, благодаря этому чуду э, поверило много людей, так что в один день хрестилось 25 тысяч человек. Вот. И Великомученик Георгий Победоносец – великий заступник и предстатель всякому человеку, кто обращается ему, к нему с молитвой, с просьбой. Особенно, кто носит имя Георгий, хочется поздравить вот с этим днем, с праздником, с именинами. Вот, пожелать доброго здоровья, представительства Великомученика Георгия Победоносца. Потому что кто к нему молится, кто к нему обращается в своих молитвах, того он защищает, э, наставляет на правильную дорогу, э, направляет его жизнь в том духовном русле, чтобы человек жил с Богом, жил по заповедям Божьим э, вот, и был хорошим человеком. Отец, Вы говорите, мы знаем, что Святой Великомученик Георгий изображен на иконе на белом коне, поражающем копьем змея. Змея того, которого он поразил, как говорится, о его житии. Но этот же змей это и э, враг рода человеческого, которого поражает святой великомученик Георгий. То есть э, христиане и православные могут прибегать к помощи святого великомученика Георгия, э, чтобы Господь избавил их от искушений. Естественно жизнь человека наполнена разными житейскими обстоятельствами, разными трудностями. И часто человек э, обращается к Богу, к представительству святых угодников Божьих, приходит в святый храм. Особенно в этот день, в такой как бы не родовой день, а праздничный день, православный христианин обязательно должен сходить в храм вот, и помолиться великомученику Георгию Победоносцу, чтобы э, святой э, действительно избавил э, от того злого, всякого вредного, душевредного, что губит часто э, вот наши, наши добрые дела и все то доброе, что человек как бы желает сделать. Но, к сожалению, часто человек планирует, а часто это планы его часто не сбываются. Вот. И поэтому мы должны молиться святым угодникам Божьим, и особенно Георгию Победоносцу, чтобы он защищал нас от всякого злого, всякого злого духа и всяких злых дел. Великомученик Георгий Победоносец является заступником войска. Так как он сам был военным при императоре, дослужился до такого звания, как комит. Это были люди, которые сопровождали императора в путешествиях, также являлись как бы их советниками. Вот. И также у нас э, в народе есть такое э, вот, принято, что э, Великомученик Георгий является покровителем пастухов и стад, потому что именно этот день э, часто служатся молебный, э, вот, когда выводятся на пастбища э, вот, стада, и он является заступником вот, э, пастухов. Есть также в его житии написано, как к нему обратился один э, вот, э, земледелец и обратился с той просьбой, что у него разбился вол. И святой великому дже Георгий помолился и говорит, что иди домой и не переживай. Твой вол будет живы здоровье. Так и было. Когда он пришел домой, его вол, э, тот, который ему был очень сильно дорог, оказался живым и невредимым. Поэтому великомученик Георгий является еще покровителем земледельцев. Ну и, конечно, является покровителем и всех православных христиан, кто прибегает к его святому заступничеству и молитве. Отец Иоанн, мы знаем, что в следующее воскресенье вспоминается притча о Самарянке. И хотелось бы еще, чтобы вы несколько слов сказали, почему именно на этом событии останавливает внимание своих чат Православная Церковь. Действительно, следующая неделя наряду мы от Пасхи уже отдаляемся, ближе ближе подходим к празднику Святой Троицы. В тот день, когда Дух Святой в виде огненных языков сойдет на учеников и апостолов. И вот беседа с Амарянкой, Єє прообраз э, е-е, духа святого, тому що е э, Господь просив у самарянки попити води з колодца. Но, замість вона вишали такую воду, котрай хто б її випити, не вжажддє твоїки. От, і дійсно, от ця самарянка це прообраз його человечества. Е-е, э, цю самарянку звали Світлана. От, э, особливо ім'я Світлана, в этот день, кто носит имя Светлана, тоже почитается. И от этого Самариныня, после беседы с Господом, стала христианкой, прошла много городов, проповедуя Господа, что она действительно убедилась в том, что она увидела, где благодать Божия, где Бог и где милость Божья И после этого ей уже ничего не надо было в жизни. Она всецело отдала всю свою жизнь Богу и служила Богу своей жизнью, проповедуя Слово Христово. Отец Иоанн, как Вы полагаете, почему одни мгновенно уверовали в Иисуса Христа и верили Его Слову, даже не видя еще чудес, которые Он делал, а другие, видя чудеса, и тем не менее сердца их оставались глухи, и ничего они не видели и не понимали. Как вы полагаете, почему так происходит? Одни верят мгновенно, а другим хоть сто чудес покажи, они не поверят. Все зависит от желания. Если человек хочет, имеет желание, то он найдет истину. Вот. Кстати, о истине говорил и Георгий Победоносец императору, что не надо противиться истине. Есть познання Бога два пути: мы знаем. Первый путь это путь пастухов, которые услышали английское пение и сразу же поверили в Христа. Второй путь называется Путь волхвов, которые считывали зв'язки, долго ходили по всему миру, искали то место в Іфлієм, где родился Господь. Вот. Но это путь долгий. Так само и в жизни человека. Один человек с детства ходит в храм, приучивается, молится. Другой человек хочет все узнать, все проверить, все прошупать. Вот. Но пути Господи неисповедимы. Каждый человек, главное, чтобы он пришел в конце концов в познание истины, и чтобы достиг вечности Царства Христова, чтобы не погубил ту драгоценность, ту душу свою, чтобы наследовал вечность чтобы не зря прожил свою жизнь. И, наверное, Бог дает каждому человеку шанс и ждет, когда человек обратится к Богу. И бывает, человек, может быть, даже проживет всю жизнь, и, может быть, в последний момент, если он возопиет, Господи помилуй, то Господь, может быть, тоже примет его такой покаянный вопль. Как вы думаете? Действительно, Господь не хочет погибели человека, потому что Бог — это есть любовь, всецелая любовь. И есть такое, даже икона есть такая, называется «Все стою и стучу», что Господь стоит, стучит в сердце каждого человека. И зависит от человека, желает ли он открыть Богу свою душу и свое сердце. Никто никого насильно не заставляет. Бог дал человеку свободную волю. И все зависит от человека, желает ли человек. А возможности у каждого есть из нас. Було би желання, дай, Боже друже, нам з тобою бажання творити добрі справи і налаштовувати своє життя на добро, а все інше додасться. Слава Богу за все!